А вот здесь в городе хоть сколько человек работает? Сколько человек у вас работает? У нас много бригады есть. У нас много бригад. Вот мне знаете, что интересно? Я вот наблюдаю, здесь все взрослые как бы люди. И вот самому старшему сколько лет? Ну, самому старшему, наверное, 60, наверное. Вот, ее. Вот она, по-моему, самая старшая, самая шустрая. Да, вам здоровья. 65? Ага. Ну вот мы вас до этого тоже снимали. Да, опять-таки, я что хочу сказать, да? Я считаю, что на сегодняшний день и в этом субботнике, и вообще по городу вы делаете огромную работу. Смотришь, я вот еще с самого детства наблюдал, выходишь на балкон и видишь, что уже с 4-5 утра уже женщины выходят, подметают. И хотелось бы, чтобы реально уважали и ценили ваш труд. Вот сегодня тоже горожане собрались, им тоже огромное спасибо. Самое главное, дорогие друзья, приобщайте своих детей. Приобщайте своих детей. Многие люди скажут, да, они там зарплату получают и так далее. А что они получают? Они получают копейки. Они получают, вообще копейки получают. Также мое обращение и к власти нашей. Поднимите им зарплату. А так, самое основное, вот от всех жителей, от всех, кто сегодня приехал, что вам огромное человеческое спасибо. И извините нас за тот мусор, который некоторые кидают. Извините. Вам тоже большое спасибо. Что вы нас тоже поддержали. И если хотите, вы можете пожелания дагестанцам, молодежи тоже сказать. Если у вас есть пожелания, чтобы они не солили, тоже можете. Вот. А так, самое главное, нашему народу здоровья и успехов. Дай Аллах нашему дагестанскому народу здоровья, успехов, мирного неба над головой, побольше денег, побольше богатства, чтобы было у нас. Богатая республика, чтобы была. Если будет богатая республика, люди будут здоровые, красивые и все будет хорошо у нас. Богатая не всегда имеется в виду в денежном плане. Богатая душевно, добротой и так далее. Душевно и деньгами. От души, от души. Спасибо. Вот, здравствуйте. Как вас зовут? Как зовут? Николай. Очень приятно. Мы вот такой обзор здесь делаем, да, вот чтобы наша молодежь видела и понимала, что наш город надо держать в чистоте, наши леса и так далее. И самое главное, чтобы видели ваш труд взрослых людей. Дай Аллах вам крепкого здоровья, чтобы у вас все было хорошо. Спасибо. И извините нас всех за мусор и за то, что ссорят, да, в республике. Спасибо вам огромное, огромное спасибо. Вот вам еще посмотрите. Спасибо. От души. Все пришли нам в помощь. Иншаллах, иншаллах, всегда будем помогать друг другу. Вот посмотрите, женщины работают. Вот. Молодцы, молодцы. Ассаламу алейкум. Вы кого представляете? Горделинхоз. Горделинхоз. Дай Аллах вам здоровья. И вот я бы хотел бы, чтобы наши жители обратили внимание. Вот взрослый мужик. И я считаю, что наша молодежь должно быть стыдно, что такие наши старшие работают, а нас здесь рядом нету. Так что вам крепкого здоровья, успехов. Спасибо. И всего самого лучшего от души. Вот самые главные люди субботника. Вот. Тетя! Вот самые главные люди субботника. Вот. Вот. Алхамдулилlah. Здравствуйте. Я говорю, вы самые главные люди субботника. Хотелось бы от всех нас, вот от всех, пожелать вам крепкого здоровья за все то, что вы делаете. Спасибо, спасибо вам. Вот. Я про кого и говорил, самые основные люди. Чуть-чуть сели отдохнуть. Они, если
эти люди пришли с 9, с 10 часов. Эти люди с 8 утра здесь. Они с 8. Я говорю, если другие пришли с 10, а вы с 8 часов. Дай Аллах вам здоровья. Пусть у вас все будет хорошо. Честно говоря, благодаря вам наш город тоже чистый. Да. Так что вам всем огромное спасибо. Вообще у вас... Да, мы в курсе. Вообще у вас какие пожелания народу Дагестана, людям? Что пожелать? Чтобы они пачкали, да с собой забирали они. Вот такой срач не делали здесь, нигде ничего. И газоны не топтали. Газоны сеем, газоны топтаем. Мало не пачкали. Мусор не кинули, чисто ходили. Да, вот все, что Ценили они. Чтоб ценили ваш труд. Дай Аллах вам здоровья. У всех, друзья, у всех одно такое пожелание. Воруют цветы, кому куда не нужны цветы. Все воруют подряд. На рынок, на рынок. Вот и все. На рынок. 8 марта. Самое главное здоровье и процветание всем Дагестану. Амин, амин. Это самое главное, но еще есть чистота, порядок тоже играет роль. Сегодня, честно говоря, очень много людей собралось. Работа ведется. Молодцы. Магомед Исагаджиев, заслуженный мастер спорта, директор спортшколы. Магомед, вот как вы считаете, это хорошо, то, что очень много людей приходит? Каждые выходные, если делать, очень хорошо было бы. До лета мы все почистили бы почти. Вам желаю удачи. Видел ваших спортсменов, спортшколы ваших комитетовских. Так что вам тоже Баркова, спасибо. вот тоже наш спортсмен, брат наш. Рашид наш, общественный деятель, тоже здесь. Дай Аллах здоровья, который принимает активное участие. В общем, от мала до велика. От мала до велика. Здравствуйте. С какой организации? Кто старший? Не стесняйтесь, вы наоборот... Смотрите, что скажу вам. Вы наоборот должны показывать свои лица, потому что вы молодцы, которые пришли сегодня, уважите старших и город. Расскажите про организацию, про себя, какие цели преследуете? Мы с Дагестанского медицинского базового колледжа ДБМК, и мы, сектор экологи, мы хотим, чтобы наша земля стала чище, и чтобы наш город стал чище, и поэтому начинаем с себя и помогаем в общественных работах нашим. Ну, молодцы, я только могу сказать вам спасибо огромное, молодцы. И почаще приходите, помогайте, потому что вы видите, здесь очень взрослые люди. Вот самая старшая, да, взрослая женщина, ей 65 лет. Она молодые, да, мы должны наоборот, чтобы они делать так, чтобы они сидели дома, а мы работали. Спасибо вам огромное. Вот самая активистка женщина.